Здравствуйте, уважаемые мои подписчики, зрители, пользователи канала YouTube. В своем очередном видео я хотел бы поговорить о таком немаловажном явлении в нашей жизни, как любви. В этом случае хочу поговорить о любви к природе. Я однажды спросил у одного человека: любишь ли ты природу? На что я получил следующий ответ: а кто же не любит природу? И этот простой ответ меня заставил очень сильно задуматься в том плане, что да, действительно, а кто же не любит природу? Сказать, что я не люблю природу, стать каким-то неадекватным человеком, что ли. Ну, в общем говоря, любить природу можно по-разному. Можно завести домашнее животное, любить его, поскольку он часть природы, значит, ты любишь природу. Можно ездить на праздники на природу, то есть любить ездить на праздники на природу, таким образом проявлять свою любовь к природе. И одновременно с этим оставлять там мусор и показывать, как сильно ты любишь природу. Любить природу и защищать ее — два разных понятия. Так вот, так много хочется сказать по этому поводу. Иногда бывает так, что слова делают гораздо больше, чем какие-то конкретные вещи. Вот. И одновременно с тем, что я пытаюсь своими силами и любить, и защищать природу, и решать какие-то проблемы местного характера с нашими мусорными свалками, своими силами. Я еще хочу рассказать в первую очередь тем людям, которые делают вид, что природу любят, но на самом деле это не так. Хочу рассказать, что природа — это наше все. Она наша мать, она наш отец, она наша жизнь. Мы часть природы. Уничтожая природу, мы уничтожаем себя. Подумайте над этим. Мы дышим воздухом, пьем воду, находимся под солнцем. Подумайте, мы все это сейчас уничтожаем. Вода у нас под крана, земля у нас загрязненная, солнце у нас опасное, озоновые дыры. Под дождем находиться уже нельзя. Вспомните, когда вы последний раз во время летнего ливня бегали под дождем, под ливнем. Вспомните, когда это было в детстве. Вот у меня это было в детстве. Когда вы последний раз гуляли по зеленой траве, на которой нету мусора, стекла, когда вы не боялись пройтись по росе, по утренней росе, не боясь на что-то наткнуться, на стекло. Когда такое было последний раз? А ваши дети так делают сейчас, а? Ваши внуки так могут делать? Сомневаюсь. Почему так случилось? Почему для нас стал материальный мир, искусственный мир важнее нашей природы? Почему? Важнее нашего здоровья. Почему это все у нас уходит как сквозь пальцы вода? Почему мы не можем это все удержать, а? Почему я должен объяснять взрослым людям элементарные вещи? Подумайте о том, что будет завтра.
Не живите сегодняшним днем. Меняйте свое сознание. Вы гораздо больше этого получите, чем сейчас получаете. Ваши дети, внуки. Ведь смысл всего живого, всей жизни на земле — оставить после себя потомство, чтобы это потомство оставило после себя потомство. Продление жизни. Человечество сейчас стоит уже на краю пропасти. Не надо жить по принципу «после нас хоть потоп». Это неправильно. Это неправильно. Меняйте свое сознание. Иногда это очень сложно сделать, но это очень нужно. Это необходимо просто. Это всей нашей Земле необходимо. Человечество уничтожает само себя. Ни один вид на это не способен. Человечество на это способно. Измените себя, не давайте себя контролировать никому. Вы свободные люди, живите так, как вам нравится, но не забывайте о том, что после вас будут жить другие люди, которые уже не смогут жить так, как им захочется, которые не смогут вообще выйти на улицу во время дождя, потому что дожди у нас кислотные, понимаете? Которые не смогут дышать этим воздухом, потому что он загрязненный, которые не смогут пить даже воду в бутылках из магазина, потому что эту воду добывают из скважин, из минеральных скважин. В природе все взаимосвязано, и эта вода тоже может быть зараженная. Подумайте, люди не смогут есть пищу, выращенную под открытым небом. Скоро будет все искусственное. Задумайтесь над этим. Это все неправильно, это все искусственный мир. Измените свое сознание, поменяйте мир в лучшую сторону.